Следующий наш участник Борисова Саина Владимировна, аспирант Института педагогики и психологии образования, Московский городской педагогический университет. Саяна Владимировна. Я вас слышу. Здравствуйте. Приветствую всех. Меня слышно? Да, слышно. Меня зовут Саяна Владимировна, не Саина. Я являюсь аспирантом Московского городского педагогического университета. И, во-первых, хочу поприветствовать всех членов экспертной комиссии, участников ежегодных николаевских чтений. Пользуясь случаем, хочу поздравить всех нас с Днем якутского языка и письменности, и также выразить благодарность всем организаторам данного мероприятия за то, что мы имеем возможность принимать участие в современных сложившихся ситуациях. И перед тем, как приступить к размышлениям, хочу открыть демонстрацию экрана и спросить у вас, видно ли сейчас мой экран, мою презентацию. Да, видно. Спасибо. Хорошо. Так, сейчас сначала. Несомненно, пандемия, объявленная в прошлом году 11 марта, надолго запомнится людям как одна из внезапных и страшных ситуаций, которые случались за последние столетия. Вначале человечество оказалось неподготовленным противостоять такому вызову, однако благодаря нашим достижениям в сфере науки и технологии уже на сегодняшний день мы имеем качественные вакцины, и отрадно то, что именно наша страна является передовиком в области разработки качественных и полезных вакцин в мировой арене. Так, дальше. Почему дальше не идет? События прошлого года заметно изменили почти все сферы деятельности человека. Пострадали сфера здравоохранения, сфера экономики и, конечно же, сфера образования. Пандемия раскрыла ряд проблем, например, организацию, перенос и передачу массива данных с офлайн в онлайн, обеспечение комфортного учебного процесса. И вместе с тем необходимо было осваивать обучающие платформы, вместе с этим заполнять все отчеты, держать, как говорится, руку на пульсе, в отличие от прежней жизни в режиме онлайн. На мой скромный взгляд, с этой непростой задачей все работники сферы образования справились, и на сегодняшний день ситуация является стабильной, является и остается стабильной. Будучи аспирантом, могу сказать, что конкретно мой университет, мой институт продемонстрировал высокий уровень профессионализма и подготовленности. Благодаря платформе, заранее подготовленной платформе дистанционного обучения, мы, аспиранты, сдавали и сдаем в срок все необходимые и предусмотренные образовательной программой документы. На данном слайде вы видите скриншот с сайта МГПУ. То есть университет предусмотрел, ну и, несомненно, до того, как началась пандемия, были такие обучающиеся в этом университете, которые нуждались именно в таком формате обучения. Дальше вы видите на экране личный кабинет, скриншот с личного кабинета каждого обучающегося, то есть в том числе и меня, аспиранта Борисову Саяны Владимировны, страницу. Здесь на данном разделе есть успеваемость, портфолио, образовательно-цифровая среда, лективы, анкета выбора социокультурной практики, система управления обучением, даже такое есть, и московский цифровой. Дальше. На данном слайде вы видите, что обучающийся очень легко может контролировать и следить за процессом заполнения ведомостей, сдачи своих зачетов, экзаменов, ну и кандидатских минимумов, что было и создано. Наше обучение преимущественно проходило на платформе Microsoft Teams. На данном слайде вы видите открытые команды, то есть у нас в пространстве Microsoft Teams проходили и научно-практические конференции, консультации, семинары проходят. Вот недавно состоялся еще один семинар, в котором заслушивали диссертационный совет, заслушивал потенциальные работы соискателей на предмет прикрепления
и обсуждение работы. Так, дальше. Как я уже сказала, жизнь аспиранта, она состоит из обучения, изучения и исследования. Под обучением мы имеем в виду занятия, практические, теоретические, сдачи зачетов, экзаменов и итоговая аттестация у нас в форме заполнения плана индивидуального плана аспиранта. Под изучением имеется в виду работа непосредственно над диссертацией, участие в научно-практических конференциях, семинарах, круглых столах, которые были проведены и проводятся по сей день, в том числе и в дистанционном формате. Под исследованием имеется в виду эксперимент, собственно, чем я сейчас занимаюсь, поиск респондентов, вообще поиск базы исследования, в моем случае это гимназия АИКГАТА, и проведение эксперимента и подведение итогов по эксперименту. На этом слайде я хочу показать то, что несмотря на дистанционную форму, да, вообще участия в разных мероприятиях, можно вот принимать активное участие и в том числе писать научные статьи. Вот внизу экрана скриншот с всем известной e-library. Хочу вернуться на этот слайд. Вот если представить, что стоит задача собрать материал по пилотному эксперименту, да, участников около 120 человек. Это обучающиеся младших классов, преимущественно младших классов. На первый взгляд, конечно, кажется, что это очень сложно, однако, вот, используя подручные, казалось бы, да, инструменты, такие как WhatsApp, Telegram, вот наш Zoom, Microsoft Teams, использовать совместные устройства, совместные платформы заполнения документов Google Диск, да, можно достичь цели. Дистанционная форма обучения, безусловно, имеет две стороны. С одной стороны, удаленный формат обучения позволил нам не прерывать сам процесс обучения, а напротив, появившиеся несколько часов, которые мы ранее тратили на передвижение с пункта А в пункт Б, сборы, да, которые занимали какое-то время, мы можем потратить это время, да, на углубление знаний, на саморазвитие и на здоровье. То есть укреплять свое здоровье, выполнять упражнения. А с другой стороны, живое человеческое общение не заменит ничто, ну, по крайней мере, до того, как наши ученые не откроют, не создадут голограмму. Вот, представьте, вот в зале на Мясницкой, вот, если бы голограмма была, и запустили бы ее, то было бы ощущение, что я там сижу. Это было бы замечательно. Ну, и с учетом того, что голограмма может видеть вокруг себя, там, да. Ага. И вот на данном слайде я отразила плюсы и минусы. Как вы видите, плюсов больше. И вместо заключения хотела бы резюмировать вышесказанное и отметить, что дистанционный формат обучения закрепился в нашей реальности надолго и открыл ранее неизвестные или до конца неизвестные возможности. Мы поняли, что с помощью дистанционного формата можно организовать разные виды мероприятий, например, учебный процесс, развлекательные мероприятия, научные конференции, встречи, круглые столы, семинары, кружки по интересам. При должном корректном менеджменте вовсе развивать других и развиваться самому в пространстве дистанционного формата обучения. Дистанционный формат буквально стер границы, часовые пояса и иные имеющиеся рамки в нашем обществе. Хочу поблагодарить вас за внимание и готова ответить на ваши вопросы. Спасибо большое, Саяна Владимировна. Спасибо большое. Можно сразу вопрос, Саяна Владимировна? Юрий Иванович Семенов. Если не ошибаюсь, вы учитесь у Савенкова Александра Ильича, или я ошибаюсь? Да, нет, не ошибаетесь. Мы, да, в 2019 году
Да, Очень познакомились с хорошо. вами. Он, Мгм. он о вас рассказывал, как вы приехали, поступали, сдавали экзамены. Мы с большой гордостью тогда с министром образования и науки республики, с Владимиром Анатольевичем Егоровым в кабинете Александра Ильича, нашего большого друга, слушали о выдающемся достижении нашей землячки, как она очень успешно, проявив свой уникальный ум, талант, интеллект, поступила в аспирантуру одного из ведущих вузов нашей столицы, нашей Родины. Скажите, пожалуйста, у меня вопрос. Вот мы педагогикой занимаемся, работаем в школе, в вузе, и очень глубоко поражаемся тем, что наши дети, учителя, даже владеющие иностранными языками специалисты совершенно не используют мировую сеть, его огромный интеллектуальный потенциал, не учатся у самых лучших школ, у самых лучших педагогов России и мира, а остаются в основном у себя запечатленными теми программами, которые есть. Это Учи.ру, РЭШ и так далее, так далее. Они тоже хорошо. Но вот что мешает нашим детям, учителям и управленцам, вот как вы и сказали, открыть мир и стать частью этого мира, выйти за рамки своей школы, села, города и республики? Мгм. Спасибо за вопрос, Юрий Иванович. Тоже очень рада видеть вас в качестве эксперта и благодарю за вопрос. Еще раз хочу сказать, что, скорее всего, вот этот процесс, он запустился, то есть процесс глобализации, о котором мы говорим, да, и говорили ранее, до всех этих времен. То есть ребенок, да, сидя например, в Вилюйской школе, допустим, или в Вилюйской гимназии, имеет возможность подключиться на занятия, ну, не буду говорить, что вот зарубежные, да, ну, допустим, на занятия, на подготовительные курсы факультета педагогического образования МГУ, допустим, да. Я считаю, что это реально, и как раз-таки вот сложившаяся ситуация и безвыходная ситуация, казалось бы, да, то, что дистанционный формат является единственным способом получения образования, и как бы только он дает способ, возможность не прекращать, да, он как раз-таки инициировал запуск сетей, сначала ознакомление с существующими платформами, да, ну, допустим, вот МЭШ, да, Московская электронная школа, у меня вот коллеги, они работают учителями в Москве, да, они тоже вот несколько раз рассказывали, что дети, они как бы не совсем удовлетворены. Вот их деятельность заключена только в рамках одной электронной системы, да, одной электронной сферы. Они подключаются на бесплатные курсы. Вот когда только-только пандемия начиналась, некоторые платформы всемирно известные, там, Coursera, да, или вот наши, да, платформы, они открывали доступ к образовательным курсам, то есть кто желал, тот подключался, да, и вот курсы бесплатные от ведущих университетов, от Кембриджа, от Оксфорда, да, все это было доступно и остается доступным. Мне кажется, что современная молодежь, современное подрастающее поколение, оно осведомлено лучше нас, и они вот как раз в курсе, они знают, как искать, где искать и как пользоваться этими знаниями для того, чтобы развивать себя и развиваться, развивать других и развиваться самому. Вот. И мне кажется, что вот наши обучающиеся республики, да, региональные, они как раз-таки, если сравнивать в аспекте нашей страны, да, Российской Федерации, вот сейчас могу соврать, но вот читала о том, что качество предоставления и устройства дистанционного формата обучения именно в нашей республике, оно лучше некоторых регионов Российской Федерации. То есть, ну, конечно, есть локальные проблемы, я не отрицаю, что все в розовом виде, цвете,
там единороги и все такое, да, я говорю о том, что вот у некоторых нет доступа к быстрому интернету или техническому оснащению, да, вот элементарно телефон или ноутбук, вот рабочее место, да, но тем не менее над этим работают наши работники в сфере образования, и мне кажется, что по региону достаточно очень все хорошо. Ну, надо, конечно, нет предела совершенству, надо развиваться и дальше работать над усовершенствованием системы. Спасибо, Саяна Владимировна. Дорогие наши эксперты, есть еще вопросы к Саяне Владимировне? У меня тогда вопрос. Извините, пожалуйста, можно вопрос, да? Да. Ага, Сергей Валентинович Попов, помощник Михаила Ефимовича. Ну, действительно важная тема. Мы все, конечно, очень взволнованы вот таким оборотом событий, да, но тем не менее, как бы мы тоже учились в свое время, и как бы вы действительно правильно заметили, что живое общение, оно не меняет, и в некотором плане, да, вот в выборе, допустим, диссертации, да, в выборе каких-то вот научных направлений своих, особую, можно сказать, ну, одну из самых важных как бы аспектов, да, брал, ну, занимал вопрос личного взаимодействия, личной как бы личной взаимосвязи с преподавателем, с этими, с нашими учителями и так далее, да. И вот получается, что мы сейчас в некотором степени формальную часть упали, да, то есть дают программу, мы его исполняем, дают задания, мы исполняем, сами там развиваемся и так далее, и как бы это живое общение остается за пределами наших вот возможностей. И получается, в этом отношении, допустим, вы как будущий специалист, будущий, как я понимаю, ученый, как преодолеваете вот этот барьер, как ищете, находите именно своих педагогов, именно своих наставников, как с ними поддерживаете связь, как вот этот барьер вы преодолеваете. Вот это интересно мне знать. Спасибо большое. Спасибо большое за очень интересный вопрос. Смею предположить, что он включает в себя элементы воображения, да. Давайте представим, да, если начинать с этого. Ну, конечно, вот наше общество, да, человечество столкнулось с пандемией относительно недавно, и никто вначале не знал, да, что такое самоизоляция, что такое вот все это вот дистанционная форма обучения, и уже в начале мы, соответственно, уже построили мосты взаимодействия с нашим ближайшим окружением, в том числе в сфере образования. Это наши учителя, преподаватели, как вы сказали, вот научные коллеги, да, руководитель, и те люди, которые единодушны, или даже те, кто вот часто, с кем вот вы часто вступаете в полемике, такие люди тоже нужны, да, для развития. В споре рождается истина, как мы знаем, да. И вот если подумать, вот, да, я, сидя перед компьютером, должна буду познакомиться с кем-то, да, с совсем другим человеком, которого я ранее не знала. Но это будет, конечно, сложно, но формально, да, формально можно познакомиться, представиться, поговорить на общие темы. Более вот детальное знакомство, я думаю, что оно возможно, то есть, опять же, да, возможно, посредством социальных сетей. И я считаю, я стараюсь быть оптимистом, да, считаю, что вот все принятые меры в сфере вот здравоохранения, да, вакцина не позволит встречаться вживую, да, вживую встречаться, все организовать так, как было ранее, но в условиях дистанционного формата это, безусловно, беседы в социальных сетях и организация других видов взаимодействия именно вот в формате даже Zoom, да, взять. Не строгое там урок, да, или занятие, а, например, организовать совместный просмотр чего-либо, да, медиафайла какого, да, либо известного, либо фильма, либо социального ролика, и по типу вот дебатов, да,
или организовать, опять же, ролевую игру, то есть где каждый имеет роль, то есть он отстаивает. Один принимает сторону адвоката, да, который его защищает, а второй занимает позицию обвиняющего. И вот в этом споре вот как раз-таки, когда люди высказываются, то есть ненароком вот показывают свое отношение или как-то характеризуют себя, или, опять же, организовать какую-либо игру, да, по дистанционному формату, да. Я сама тоже участвовала в таких играх, и в таких играх, ну, с минимальными затратами, да, и с минимальными упущениями возможно познакомиться с новыми людьми, то есть построить мост взаимодействия, то есть они также будут знать, как бы познакомились в очном формате, да, о тебе не просто как о обучающемся, не просто как о ученом, да, а как о личности. Вот. Надеюсь, что ответила на ваш вопрос, и вместе с вами я попробовала представить, как бы это случилось. Ну да, спасибо большое. То есть, получается, у вас как бы думаете, что если раз Zoom или вот эти как бы современные средства вошли в нашу программу обучения, так таким же образом в эту программу мы можем занести и через социальные сети, и через вот тот же Zoom наше как бы неформальное общение, и за счет этого попытаться расширить горизонты, и, ну, как сказать, усилить человеческую связь, получается, да? Ну, да, понятно. Спасибо большое. Да, именно попытаться. Ага. Спасибо. Спасибо. Еще вопросы какие есть, Анне Владимировне? Саяна Владимировна, можно? Я Наталья Капитонова, заведующая Николаев-центром, ну и параллельно я и учительница. То есть я с этой проблемой очень тесно связана и прекрасно понимаю всю это. Чувствую я это. Так, несомненно, тема очень актуальная. И то, что вы этим заинтересованы, этой темой, это есть хорошо, потому что еще и тут написано Институт педагогики и психологии, да, еще вы ученую вот, ну, такую вот эту сторону несете. И вы человек молодой, и молодой ученый, и я надеюсь, ваше вот именно то, что вы в выводе написали, что корректный менеджмент, он и сделает вот такую вот базу, да. Спасибо за это. Вот. И теперь, ну так как это николаевские чтения, я немножечко отойду. Михаил Ефимович, как вы знаете, значит, направление образования в государственной деятельности Михаила Ефимовича это одно из самых фундаментальных, основных направлений развития нашей республики в будущем, да, и сейчас вся вот эта вот наше образование, значит, если имеет сегодня фундамент, то это есть результат вот именно времени Николаева. Я надеюсь, я не ошибаюсь. Итак, и есть очень много трудов Михаила Ефимовича, книг, статей, выступлений. Извините, пожалуйста, это николаевские чтения. Какие вы из них изучали и знакомы, и применяли для своего выступления? Спасибо. Спасибо большое за вопрос, Наталья Петровна. Безусловно, я являюсь постоянным участником николаевских чтений, и мое личное мнение, то, что это мой личный долг участвовать на николаевских чтениях, именно николаевских чтениях, потому что ну, я ни для кого не открою Америку, да, опять же, устойчивый. То, что вот Михаил Ефимович, он личность, может, планетарного масштаба. Я вот еще в магистратуре училась в Московском государственном университете имени Ломоносова, да, и там на факультете есть профессор Борисенков, и он как раз-таки знает и знал, и приводил в пример как раз-таки позиции Михаила Ефимовича по поводу образования. Я, безусловно, знакома с позицией, знакома с трудами Михаила Ефимовича Николаева в сфере образования. И я, конечно, разделяю его мнение
я пытаюсь всем новым, ну, подрастающему поколению, да, я много взаимодействую с ними, говорить об этом, то, что он в свое время поддержал и дал возможность выезжать талантливым ребятам, да, учиться вот в высшие учебные заведения, как в России, как за рубежом, да, это очень похвально. И то, что он говорил, что образование — это фундамент, который является вот самым важным аспектом, да, то, что как будет развиваться, куда будет двигаться этнос, да, народ Саха ну, как этнос, да, народ Саха как этнос, от этого вот зависит образование. То есть какое да, качественное образование, в какой отрасли мы получим вот, будущее поколение, да, от этого вот зависит будущее как бы, нашего общества. Вот. И мне очень понравилось то, что образование, оно в трудах нашего президента идет параллельно, да, с такими важными сферами, как здравоохранение. То есть мы видим его труды, то, что это были не просто размышления, да, то, что мы имеем вот в сфере здравоохранения такие достижения, то, что мы, допустим, и по сей день, да, мне вот знакомы то, что наши обучающиеся студенты, они по линии вот департамента, да, ездили и получали очень нужное образование в сфере медицинской физики. Но позже вот в Северо-Восточном федеральном университете есть, появилась и есть кафедра, да, специальность медицинская физика. Это очень востребовано, как мне кажется. То, что вот МРТ надо развивать, то, что помогать населению, предотвращать возможные трудности в поиске средств для, ну, как бы для выезжающих пациентов, да, в Израиль, в Корею. И до сих пор, ну, как бы я не особо пристально слежу за этим, но я вижу и слышу то, что очень много талантливых студентов, именно наших якутян, они получают образование именно вот в сфере очень необходимых в нашем современном мире и в будущем, да, это опять же IT-технологии, про это тоже он говорил, да, то, что за IT-технологии, и вот это подтверждает наш Арсен Томский, да, вот его, ну, как бы его компания сейчас становится мировой, братья Ушницкие, вот это те самые люди, да, личности, такие культовые личности, которые как бы продолжают и будут продолжать, как мне кажется, размышления и видение траектории развития вот образования. То есть через образование проходит все. Мгм. Вот, Спасибо поэтому большое. я тоже Спасибо вот, большое. присоединилась поучаствовать. Спасибо. Мгм. Спасибо. Спасибо, Светлана Владимировна. Ну, у меня такой вопрос вам, как молодому ученому, креативному такому, да, как ученому кафедры педагогики и психологии. Вот какие рекомендации вы можете дать нашим учителям, чтобы не уронить вот это качество образования, которое существует в республике, и повысить заинтересованность учеников, если у нас сейчас дистант? Вот что вы можете предложить такого? Мгм. Спасибо большое за вопрос. Ну, в качестве рекомендаций, да, исходя из своего опыта обучения в аспирантуре, да, я бы хотела посоветовать, ну, уже пройденные этапы, да, это освоение образовательных платформ, это переподготовка. Уже многие учителя прошли переподготовку, уже научились выполнять эти отчеты, да. Мне бы хотелось вот как раз-таки добавить нотку креатива, вот как вы очень правильно заметили, креатива и проявить вот личные таланты в организации. Я знаю, что наши учителя все очень талантливые, и мои в том числе, я до сих пор с ними общаюсь, мы очень тесно общаемся. И вот сегодня в школьной секции участвовали дети моей учительницы, она тоже вот присоединялась, да. Вот, допустим, внести в программу вот Zoom, да, внести вот викторину, интерактивную часть, ну, зацепить. И вот я знаю одного учителя, да, истории и обществознания,
вот в кадетской школе работает, он тоже имеет вот свои методические разработки, да, наработки, допустим, завлечь детей, да, ну, они понимают, что, возможно, я тут скажу такую крамольную вещь про школьников, да, они идут на всякие ухищрения, допустим, могут создать видимость плохого соединения, да, плохого интернета качества, или оставить там какую-то предварительно снятую картинку, да, тем самым обманув учителя, ну, чтобы, скорее всего, там пойти поиграть или пойти полежать, да. Мне кажется, если учитель, он сам душой, да, желает вот, и сам горит этой идеей, вот, например, поиграть в какую-то игру, ну, вместо вот физкульт-минутки, да, допустим, вот тогда ребенка, да, можно вот на крючок взять, и все, он будет от начала до конца. Или проводить во время обучения вот некие движения, то есть не в начале урока отмечать их, да, а не говоря им, когда вот их надо отмечать, как бы, и тогда будет все равно вот какой-то фактор, останавливающий их от того, что вот выйти из конференции, да, во время ну, где-то вот посередине провести перекличку или вот что-то такое. И мне кажется, вот сейчас сообщество учителей, оно взаимодействует между собой, то есть сообщество учителей со всей страны, да, и они обмениваются мнениями вот на базе вот опять-таки вот тоже университета, да, и кажется, что вот использовав всякие вот эти такие хитрые способы, можно передавать знания и проводить учебные занятия на таком же качественном уровне, как и было в очном формате. Ну, опять же, сейчас все вот вышли, да, обратно в очную форму обучения, формат обучения дистанционного, да, есть смесь, да, гибрид, некая часть обучения, материала подается в дистанционном формате, потому что это, безусловно, удобно, да, а некая часть, она проводится в очном формате. Ну и вот важно знать инструменты, да, инструменты знать, важно знать принципы, важно знать методы, способы и проявить в какой-то момент, вот когда надо действовать не по регламенту, да, а действовать по зову сердца. Ну, учитель — это такой человек, который искренне любит детей, поэтому учит детей. Я сама тоже учитель по специальности, но, возможно, когда-то тоже вот буду учить детей. Все от человека зависит, в том числе от учителя. Спасибо. Есть еще вопросы, коллеги? Тогда мы переходим. Спасибо большое, Саяна Владимировна, за ваше такое очень хорошее выступление, за ваши идеи все. Желаем вам удачи, чтобы все ваши идеи воплотились. Спасибо. Следующий наш участник — Инхеев Артем Борисович, магистр Московского государственного института международных отношений МИД России, факультет управления и политики государственных и корпоративных стратегий. Артем Борисович. В первую очередь хочу поздравить всех с Днем родного языка. Благодарю организаторов за сегодняшнее мероприятие. Несмотря на трудную обстановку, ежегодные николаевские чтения продолжены. Благодарю многоуважаемое жюри за участие сегодня, также предыдущего выступающего. Мое эссе называется «Глобализация и ценности молодежи. Взгляд в прошлое, перспектива будущего». И для меня эта тема стала особенно интересна не только исходя из ее значимости, но и как часть определенного самоанализа, поскольку я и сам являюсь частичкой молодежи. Ну, наверное, стоит сказать, что мир стремительно меняется, и мы все являемся свидетелями данного процесса. Благодаря интернету, социальным сетям и другим средствам коммуникации мир становится все более взаимосвязанным и открытым. И в первую очередь на изменения в обществе реагирует молодежь. Как же происходит трансформация ее ценностных ориентаций? Какие ценности останутся важными для молодежи, несмотря на процесс глобализации? Для ответа на данные вопросы я рассмотрел работу Михаила Ефимовича Николаева о духовности, культуре и будущем России. Данная работа была написана еще в 2003 году, и в ней заключены мысли первого президента о молодежи и дальнейшем пути нашей страны. А также я рассмотрел последние социологические исследования
И в целом от себя хочу сказать, что я всем советую прочитать данную работу. Она небольшая, но я думаю, каждый в ней найдет что-то для себя лично. И сейчас, спустя 18 лет, довольно интересно проследить изменения, произошедшие в нашей республике, в стране, а также сравнить проблемы, с которыми сталкивалась молодежь начала 21 века, поколение X, согласно теории Штрауса-Хау, с положением дел поколения миллениалов, Y. Михаил Ефимович считал, что главная трудность, с которой столкнулась новая Россия, это бездуховность. В глобализованном обществе, по его утверждению, ценности спасения, истины, преданности не нужны с точки зрения получения прибыли. У людей есть стремление к жажде накопительства, и это разрушает общество, делает его слабее. Так вот, главный вопрос: изменились ли главные ценности для поколения Y? Ответ – отчасти. Согласно исследованиям, которые я проанализировал в эссе, по большей части тенденции, о которых говорил Михаил Ефимович, только усилились. Так, в рейтинге того, что важно для достижения успеха в современной России, согласно исследованию Института РАН молодежи в 2008-2016 годах, устойчиво лидируют связи, деньги, но снижается значение трудолюбия, таланта, честности и принципиальности. Тем не менее, терминальное ядро ценностей нового поколения состоит из семьи, самореализации и хорошего заработка. Какие же пути решения Михаил Ефимович видел в свое время? Он предлагал разработать общую стратегию и выделял несколько направлений действий. Во-первых, это единство страны, развитие здоровья нации, физического и духовного. Так, для того, чтобы достойно нести свое богатство, надо сначала воспитать в человеке нравственные правила, говорил Михаил Ефимович. Во-вторых, системное развитие национальной культуры и самосознания. Он был уверен, что в стране популяризируется западная, а чаще проамериканская культура. Причем ее не самые лучшие, а посредственные образцы. А все лучшее из российской и классической зарубежной культуры остается вне поля зрения. В-третьих, он говорил о поддержке института семьи и семейных традиций, значимости труда. К сожалению, ко многому из написанного, мне кажется, не прислушались в свое время. И сейчас мы можем наблюдать последствия нерешенных задач. Несмотря на это, я уверен, что данная стратегия актуальна и сейчас. Материальные блага не делают молодежь счастливее. Человеку нужно гораздо больше, чем финансовая состоятельность. И именно этот запрос все больше и больше появляется у молодых людей. Семья, культура, саморазвитие, реализация потенциала – вот что необходимо поддерживать молодежи, на мой взгляд. Именно эти ценности должны стать основой государственной политики. Я считаю, во многом это невозможно без развития работающих социальных лифтов, создания возможностей для реализации амбиций молодых людей, снижения напряженности в социуме, значимых перемен, поступательного движения вперед. Но что сейчас государство может предложить молодежи? Какая у нас идея завтрашнего дня? Мне кажется, что если спросить об этом, то ответ будет, к сожалению, о дне вчерашнем. И это большая проблема, которую нужно менять. Статус-кво, который так активно хотят закрепить, у меня лично вызывает раздражение. И, наверное, только сейчас, после принятия в конце 2020 года федерального закона о молодежной политике в Российской Федерации, можно говорить о том, что государство серьезно задумалось о дальнейших перспективах. Но этого, конечно, недостаточно. Каким будет поколение Z? Социологи еще не видят четко картины своего ценности, но одно понятно точно: борьба за сердца этого поколения идет прямо сейчас. И свое эссе я хотел бы закончить важными лично для меня словами первого президента. Бог дарит человеку жизнь, и от нас самих зависит, какой будет эта жизнь, каким будет наше духовное здоровье. А я всегда буду говорить, дорогие мои соотечественники, мир спасается духовностью. Спасибо вам за внимание. Спасибо большое, Артем Борисович. Уважаемые эксперты, прошу задавать вопросы. Спасибо большое. Я спрошу такое вот. Очень хорошее эмоциональное выступление. Но это вы уже это все заметили и понимают. Так, у меня вопрос такой. У вас, значит, прочитала вот,
совершенно в конце как-то это. И вы ссылаетесь, прочитали, видно, чувствуется, что изучаете труды Михаила Ефимовича, и на основе трудов Михаила Ефимовича сделаны определенные выводы. И ваше вот это вот, есть ли у вас, у молодого поколения, ну, какое бы то оно было, Y или Z, или каким он будет, да, идея завтрашнего дня какова? Есть, конечно, у вас такие предложения, да, что пессимистичные или оптимистичные такие стороны, да, но вот у вас какая идея? Мне бы интересно было узнать, как человеку, вот, наблюдающему за тем, что человек и рассуждающий вот говорит на эту тему, как и есть у Михаила Ефимовича много работ, там, где с рассуждениями на завтрашнее, на будущее. Спасибо. Идея завтрашнего дня какова? Ну, спасибо вам за вопрос. В первую очередь, наверное, общая идея – это все-таки семья, и наше поколение, мне кажется, все больше стремится к культуре, к самопознанию, саморазвитию, но какую личную цель для себя я ставлю? Я понимаю, что Михаил Ефимович, наверное, трудился для того, чтобы молодежь, которой он дал шанс обучаться в лучших вузах страны, в вузах за рубежом, все-таки последовала его идее и внесла какой-то вклад в свою родину. И для себя я вижу целью, наверное, тоже оставить какой-то определенный вклад в истории, помочь будущим поколениям достичь еще более высоких позиций. И, наверное, для себя я в том числе вижу развитие республики, нашей Родины. Для меня это является главной целью. Но, думаю, для большей части поколения все-таки необходимо пространство для саморазвития. И сейчас, на мой взгляд, все больше и больше происходит какая-то консервация вот данного статуса кво, и я вижу отторжение у молодежи от всего, что происходит. Многие сейчас стремятся уехать за рубеж, многие способные ребята хотят реализовать себя там, потому что они видят, что там больше свободы, пространства для действий. Здесь сейчас они этого, к сожалению, не наблюдают. Я надеюсь, сейчас Сергей Валентинович там, значит, присоединится, или Николай Андреевич, да, с которыми я постоянно в общении нахожусь, да, это не дискуссия, я понимаю, что это чтение, но все равно очень интересно было бы узнать самыми последними трудами, выступлениями Михаила Ефимовича вы знаете или нет, вот, например, о том, что, вот, например, развитие наше, народ живет у нас, ну, Саха имеется в виду, да, не в Москве городе, не, ну, так, есть свои вот, ну, территории, где конкретно живет, да, мы живем, здесь находимся, развиваемся. И вот если об этом речь бы шла и понимали, да, то есть тогда бы, мне кажется, вот какая-то идея бы вот об этом шла бы, вот, например, и если бы там самое последнее такое, не скажу, революционное или что, децентрализация вот, финансирования, вот это, да, об этом речь шла. Но я не скажу, что очень это хорошая или плохая, я же не политик, не экономист, поэтому вот это вот, вот насчет этой, вокруг этой, ближе к этой проблеме идеи, каковы бы, вот, узнать бы у молодого поколения было бы хорошо. А так я все равно очень, мне интересно было вас слушать, и вы думаете о республике, вы понимаете, чувствуете это. Спасибо. Ага, если есть, что я послушаю с большим Хочу добавить, я Спасибо. выступление Михаила Ефимовича, и он говорил про как раз-таки централизацию всего, в том числе и экономических потоков, в том числе и завязка их на Якутске, на центре, и то, что усы, то есть остальные части Якутии остаются как бы в прямом подчинении, из-за этого
развитие, оно становится более медленным. И мне кажется, что это отголоски, наверное, большого процесса, который происходит по всей нашей стране. Централизация. Конечно. Все сводится к одному центру, а остальные части остаются, ну, можно сказать, неудел и только поддерживаются, исходя из там, вот такой дотационной политики для сохранения вот этого вот статуса кво, который никто почему-то менять не хочет, и все считают, что вот как работает, так и работает. Трогать эту машину не стоит. Но мне кажется, что рано или поздно это приведет к негативным последствиям, и нужно заниматься этим вопросом, ну, и изучать Спасибо. его более подробно. Поняла я. Спасибо. Можно вопрос задать? Давайте. Мгм. Ага. Мгм. Большое спасибо, было очень интересно. Хотелось бы еще побольше послушать. Но вот, учитывая время и так далее, я вот хотел бы спросить, каково, вот прежде всего, краткая ремарка, почему устойчиво развивается Англия, почему жива самая древняя цивилизация Китай, когда другие, как таких древних, нету, почему устойчиво развивается Япония. Потому что ключевым фактором развития является культура. Культура, дисциплина, которая есть во всем, в образовании, в развитии, в производстве, в бизнесе, во всем. И именно эта культура, дисциплина позволяет идти вперед устойчивыми темпами, не скачкообразно, подъем, падение и так далее, а именно спокойно, в определенном темпе и достигая, накапливая капитал, богатеют и так далее. И вот в этой части у нашей молодежи есть ли вот такая культура, если можно кратко? И второй момент. Михаил Ефимович в одном из произведений писал, что культы должны быть. Культ матери, знаний, природы и так далее. Вот эти культы у нас сохраняются? Или все-таки мы очень хватки к новым тенденциям? И все время бежим за чем-то новым, интересным, за свободой сегодня, завтра за проектом, послезавтра за деньгами и так далее. Спасибо большое. Мне кажется, конечно, вот это культ матери особенно, это все есть у молодежи, но здесь вопрос в другом. Глобализация – это неизбежный процесс, к сожалению. Мы ничего с этим не можем поделать, потому что центры того, что сейчас происходит, они, к сожалению, не здесь. К сожалению, не в Якутии, не в России, они на Западе, в других частях, и мы не можем диктовать условия. Поэтому так или иначе мы подвержены влиянию других тенденций, других культурных тенденций в том числе. И мне кажется, здесь нужно развивать культуру, но в том числе поколения, которые есть сейчас, и поколения, которые будут дальше, они ориентируются и на поколения, которые были до этого. И вопрос такой. Вот Михаил Ефимович писал, что в начале 2000-х годов Якутия – это первая по численности студентов в МГУ, других центральных вузов, лидирует по количеству студентов за рубежом. Я думаю, что, давая такую возможность, он хотел, чтобы эти люди обучились и дали скачок развития национальной культуры в Якутии, в своем родном регионе. Ровно так, как это происходит, например, в той же Японии, в Китае, потому что там люди очень патриотично настроены. Они возвращаются, мы знаем программу «1000 талантов» в Китае и много-много другое. И вот мне интересно, где сейчас эти люди? Внесли ли они вклад в республику? Готовы ли они поддержать стратегию Михаила Ефимовича, частью которой они были еще в молодости? Вот эти вот сотни людей, которые учились за рубежом, тысячи людей, которые обучились здесь, в Москве, где они сейчас? Чем они занимаются? Вот это вопрос, мне кажется, очень интересный. Почему у нас нет этой программы возвращения 1000 талантов, которая была реализована в Китае? Почему мы не можем это сделать? И какие мысли вот у этого поколения, которое было до нас, вот до меня, например, да? Ведь они тоже влияют на последующее поколение. Их мысли, их стремления. Меня слышно, да? Алло, меня слышно? Тебя слышно, ага. Ага, да, вот, конечно, очень такой, как сказать, глобальный вопрос, да, очень сложный вопрос. И, можно сказать, одна из столпов
и государственной, и общественной, и политической деятельности Михаила Ефимовича Николаева затронут, конечно, но хотелось бы не только вот, как сказать, разъяснить, да, вот ситуацию, которая вот сложилась сейчас. Дело в том, что на самом-то деле Михаил Ефимович, говоря о духовности, говоря о каких-то вот национальных традициях, но тот же вот язык, да, наш, как бы, ну, как бы язык, родной язык и так далее, он, Михаил Ефимович, все-таки во главу угла ставил благополучие народа, да, благополучие людей, чтобы они жили хорошо. Он абсолютный, можно сказать, даже глобалист больше, чем нынешние глобалисты, которые вот бьют себя в грудь и спасают китов. Да. Но тот глубокий смысл, который заложил Михаил Ефимович в это понятие как духовность, культура, традиции и так далее, он, во-первых, когда мы говорим с точки зрения экономики, с точки зрения благополучия, с точки зрения успеха в какой-то отрасли, да, мы имеем в виду как бы конкурентные преимущества, да, наших, ну, в том числе молодежи, в том числе старшего поколения. И в этом свете тот фундамент, который как бы заложил Михаил Ефимович в основу своего народа, да, недаром он первый как бы эсэх провел в Париже, да, вот в штаб-квартире ЮНЕСКО, посвященной Юнскому, нашему одному из основателей республики. Это вот очень глубоко символично, и он говорит о конкурентном преимуществе. Если ты будешь высокодуховным, если ты будешь знать истоки своего народа, если ты будешь знать свои корни, если ты будешь говорить на родном языке, то у тебя будет конкурентные преимущества не только перед как бы теми сверстниками, которые рядом с тобой, которые этого не знают, но и еще у тебя будет конкурентные преимущества в глобальном масштабе. То есть недаром вот Юрий Иванович затронул там развитые страны, да, которые вот сейчас действительно, они очень глубоко почитают свои традиции, они опираются на них, они идут, они как бы основу свою благополучие строят на этом фундаменте. А у нас, надо сказать, этот фундамент духовности, культуры, традиций тоже как бы незыблемый. У нас очень многовековая история своя, в том числе и совместное проживание с русским народом. И это, я считаю, дает нам силу. А вот насчет вот этого вопроса, где они, ну, как сказать, где наши те ребята, которые учились за границей. Вот я сижу, я учился за границей. Да? Моя жена училась в Англии, я учился в Турции. Ну, тут, знаете, какая дилемма, да? Во-первых, когда мы учились, когда ты учишься, ты свои самые молодые годы расходуешь на учебу. Это вот в Турции, ну, я учился 7 лет. И когда вот я сюда приехал, у меня не было как бы капитала своего, да, ну вот неких сил, точки силы, куда можно было бы приложить. Но речь не об этом. Речь о том, что вот та критическая масса ребят, которых отправил Михаил Ефимович, ну, и Мушин Матвей Васильевич, 80-летие, которое мы в прошлом году вчера отмечали, позавчера ему исполнилось 80 лет. Департамент подготовки кадров, вот эти тысячи, может быть, даже не будет ошибкой сказать, десятки тысяч молодых людей, которые учились там не только вот в Москве, да, там в Новосибирске, в Томске, там и так далее. Я считаю, что они составляют сейчас критическую массу как бы нашей интеллигенции, уже как бы в глобальном масштабе, да, которые наша интеллигенция формировалась же в советское время внутри республики в основном, да, вот здесь, вот формировалась здесь и здесь рождалась, здесь она как бы варилась в собственном соку. Но вот как тут трагические истории наши дают понимать, в чем как бы сила глобальности, да, вот, допустим, тот же Семен Данилов, Сафрон Данилов, они же участники войны, ну, войны и так далее, да, после войны народ Саха получил очень большой
поступательный прогрессивный импульс. Понимаете, в чем дело? Да? Вот, несмотря на трагизм, на все это, вот, как сказать, беды, которые она принесла с одной стороны, с другой стороны, якуты открыли себя миру, и мир открыл себе якутам. Понимаете, вот люди ездили туда, победили фашистов, они как бы, у них была заложена вот этот, как сказать, пассионарная сила, которая вот спала в народе, она тогда проснулась. Вот гражданская война, конечно, вот тоже была трагедией, но она была нашей трагедией, внутренней. А вот Отечественная война, она сплотила. А второй этап, я считаю, что вот то, что Михаил Ефимович в 90-е годы, самое время разрух, да, мы помним, как вот мы, студенты, через Домодедово летали, там, извиняюсь за выражение, милиционеры были как бы бандитами, бандиты были милиционерами. То есть вот такой, сейчас даже представить невозможно, через что мы проходили, как мы там ездили учиться, да, и так далее. Бандитские вот и 90-е годы, да. А вот война была в Чечне, там как раз когда я в Дагестане отдыхал, там ваххабиты туда зашли и так далее и тому подобное. Но эта критическая масса, которую отправил Михаил Ефимович за границу, центральные вузы, ну, можно сказать, он там, как сказать, как Ли Куан Ю отправили, да, корейцы отправили свои в Германию уже. И вот они отправили, мы приехали, но тут в историческом плане, я считаю, мы свое слово еще не сказали, потому что вот эта пассионарная сила, которая спала, она уже проснулась. Я считаю, что наши дети, мы своих детей воспитываем уже по-другому. Мы как бы уже глобальное наше видение, вот, которые вот люди открылись, которые открыл Михаил Ефимович, это такая сила, которая вот еще даст себе знать. Поэтому можно сказать, вот, ну, думаю, надеюсь, что я ответил на этот вопрос, где они, да, они все здесь, они в Москве, они в Америке, они могут быть в Европе, но это созидательная сила, это мощь, это как бы, как сказать вам, платформа, она уже создана, она уже работает, и Арсен Томский, тот же самый Арсен Томский, он же продукт вот этого, те же Ушницкие, они тоже продукт вот этого движения, вот понимаете, то есть это глобальных каких-то тенденций, того, что вот мы не хуже людей, да, мы можем быть с ними наравне и так далее, вот это все по крупицам собирается и как бы является нашим фундаментом, на чем будет жизниться наше благополучие в будущем. То есть хотелось бы сказать, ну, очень долго еще много я говорю, да, но вот эти духовность, культура и так далее, это, по словам Михаила Ефимовича, это конкурентные преимущества. То есть мы их должны развивать, мы это так должны их воспринимать и на этом должны так их как бы в себе развивать. Поэтому вот спасибо большое. Спасибо. Есть еще вопросы к Артему? Нет. Очень хорошее, да, выступление, нам понравилось. А вот ваше собственное мнение, в каком ключе должна двигаться республика, государство, да, чтобы сохранить имеющиеся ценности? Вот кроме стратегии разработанной, какие должны меры принять сейчас, чтобы не потерять это поколение новое? Мне кажется, самое главное – это дать понять молодому поколению, что у него есть ответственность и есть возможность влиять на будущее нашей республики, нашей страны. Если молодое поколение поймет, что оно действительно в ответе, от него что-то зависит, то тогда я думаю, что вот эти вот культурные основы, которые есть, они не будут давать молодому поколению силу развития не только себя лично, но и всего, что происходит вокруг. И мне кажется, очень важно показать ему, что не все решается там где-то далеко, что каждый из нас, каждый молодой человек может сделать что-то для себя, для республики и повлиять на какие-то масштабные процессы. Потому что сейчас, к сожалению, мне кажется, как можно больше показывает то, что
молодым не нужно участвовать в политике. Молодых нужно задвинуть когда там на задний план, потому что все решается там в больших кабинетах и так далее, и так далее. И, конечно, инициатива у молодежи теряется. И мне кажется, сейчас нужно дать понять, что это их ответственность тоже, ответственность за будущее, которое будет у нас всех. Вот, я думаю, это главная суть того, что нужно сделать. Спасибо большое, Артем, за хорошее выступление. Мы приглашаем следующего участника нашей конференции, Карманова Майя Капитоновна, заместитель директора Ангинского лицея имени академика Керенского. Майя Капитоновна. Здравствуйте. Слышно, видно, да? Слышно. Ага. А тут у меня зависает, но... Ага. Так. Здравствуйте, уважаемые эксперты и участники чтений. Юсананы канаттыр, сүреге дуғаны сыланнитар, костугөннөх, кымыс сыттах, ие тылбыт, сұрықпыт, бичекпит күнінен әғарделибін. И благодарю за предоставленную возможность участвовать в чтениях. Тем более я девятки лучших по диктанту. Спасибо большое. И, пожалуйста, я не Карташова Майя Капитоновна, а Карманова Майя Капитоновна. Ага. Хочу я сегодня поделиться своим мнением на вопрос, вот как раз, что говорил Артем Инхеев, да? Ага. Какие культурные ценности необходимы нашей современной молодежи для достойных ответов на вызовы в глобализирующемся мире? Почему? Так, я буду опираться на свой опыт как родителя, да, мамы, и как вот заместителя директора по воспитательной работе школы. Я считаю, что мы в первую очередь должны, и родители, да, и вот педагоги, воспитать патриотов. Это, я считаю, самое главное. Тех, кто беззаветно любит свое отечество, защищает его интересы, предан своему народу, с гордостью и честью представляет его. Истинный патриот знает и бережет свой родной язык, свою историю, культуру, дополняет и обогащает. Идея воспитания патриотизма и гражданственности приобретает все большее значение и становится задачей государственной важности. В прошлом году внесены изменения в Федеральный закон об образовании, касаемо именно воспитательной работы на усиление. Да? Но в первую очередь формирование патриота, гражданина закладывается в семье, я считаю, да? Вот как мама. Воспитывается, закладывается с чувства любви к родным людям, родному краю, природе, традициям, обычаям. А задача школы и семьи – формировать соответствующие убеждения и чувства, организуя опыт патриотического поведения учащихся. Решать эту задачу могут все виды деятельности – обучение, труд, общественная работа, исследовательская работа, спорт, игра, туризм. И одним из основных направлений патриотического воспитания является изучение истории родного края, своей семьи, что позволяет каждому осознать свою сопричастность к истории страны. Я являюсь руководителем проектной деятельности своих детей. Мы постоянные участники и победители республиканских, всероссийских и международных научно-практических конференций краеведческих. И у меня, кстати, есть презентация. Разрешите вам показать. Ага, видно же, да? Вот. Видно. Угу. И основным нашим семейным проектом является изучение уникальной истории семьи Кармановых. Ага, наши родственники были прямыми свидетелями легендарной ледовой осады в 1923 году в местности Сасыл-Сысы, села Абага, Амгинского улуса. И я хочу остановиться, связать эту историю с нашим глубоко уважаемым Михаилом Ефимовичем Николаевым.
наших материалах есть уникальная фотография. На снимке участники первого республиканского комсомольского молодежного похода 1967 года. И в центре у нас комсомольские лидеры, заведующий отделом комсомольских органов Якутского обкома комсомола, первый секретарь Якутского городского комитета комсомола, будущий первый президент Республики Саха-Якутия, 30-летний Михаил Ефимович Николаев. И первый секретарь Якутского областного комитета комсомола, будущий член Совета Федерации Федерального собрания Российской Федерации, 26-летний Николай Иванович Соломов, мой дядя. Поэтому у меня эта фотография, это наш семейный архив. Ага. Они повели, как сказать, поход, да, вот как лидеры. И очень волнительно и значимо, что в далеком 1967 году такие яркие люди вместе были в СССР, в исторической местности, которая имеет важное значение не только для нашего рода, нашей семьи, но и для всей республики. Ведь именно здесь была поставлена точка кровопролитной, братоубийственной гражданской войне. Дети гордятся своей историей, очень хорошо ее знают, занимаются ее исследованием. Как заместитель директора школы по воспитательной работе я являюсь куратором юнармейского движения в школе, и в планах у меня включить наш отряд имени летчика-космонавта, дважды Героя Советского Союза Валерия Федоровича Буковского, заречные школы и вот в частности наши школы сети президентских школ. И так, какие культурные ценности необходимы молодежи для ответов на вызовы в глобализирующем мире? Чувство гордости за свою национальность, язык, корни, историю, культуру, готовность защищать интересы Родины, открытость к диалогам, способность адаптироваться в быстро меняющихся условиях, трудолюбие и дисциплина. Если кратко, то у меня так. Большое, Майя Капитоновна. Вопросы наших экспертов? Какие наши юнармейцы в 2018 году на Николаевских чтениях. Очень интересный опыт. Передачи семейных ценностей для будущих. Ну, если совсем кратко так, да? Переволновалась. Товарищи, сейчас, конечно, очень актуальный вопрос. И мы очень рады, что люди в таких вопросах обращаются к нашему первому президенту, и желаем больших творческих успехов. Абакинцев мы знаем, Кармановых очень хорошо знаем. Это очень хорошие, образованные люди, семья. Вот фамилия очень известная. Спасибо большое. Очень приятно. Коллеги, есть еще вопросы? Все четко и ясно. Четко и ясно, да. Спасибо большое, Майя Капитоновна. Спасибо. За ваш опыт, за ваш труд. Ну, извините, пожалуйста, я могу сказать несколько слов? У меня интернет тут пропадал, что-то такое. Майя Капитоновна, прежде всего, очень благодарна. Я как заведующая Николаев центром очень благодарна. И вот, может быть, я прослушала какой-нибудь вопрос или как-то замечание или примечание. Вы знаете, да, Майя Капитоновна, что, во-первых, вот эта вот фотография очень интересная. Вот то, что у вас еще это семейная реликвия, это прекрасно. И было бы хорошо вот эту фотографию передать. Возможно, Михаил Ефимович об этом знает лично.
Вот. И было бы это золотым фондом для Николаев-центра. Да? Мы должны обогащать, расширять, углублять. И вопрос такой, и как вот, я вам еще помогу, если я буду полезна в этом, да? Что, возможно, вы знаете, что отец Михаила Ефимовича, Ефим Федорович Николаев, был, значит, служил в отряде Строда. Я читала, но я Ага. вот... И в автобиографии, которая, значит, собственноручно отцом Михаила Ефимовича написано, что он, значит, вот я нашла как раз с выставки взяла, значит, с 1927-28 год, так, ага, году был в рядах Красной армии по борьбе с бандитизмом под командованием Ивана Яковлевича Строда. Вот, это пишет отец Михаила Ефимовича. Еще есть фотография, где запечатлен тоже, вот в таком же как-то вот так вот, я даже просмотрела вот такой вот, ну как-то, вот тоже в таком же ракурсе, как и Михаил Ефимович. Так что вот если я буду полезна, Николаев-центр будет полезен вам, еще обогатить и углубить вот ваше выступление, это прекрасно. Спасибо большое за ваше хорошее такое вот выступление. Спасибо. Спасибо. Вам спасибо. Спасибо большое, Майя Капитоновна. У нас следующий участник. Яковлева Сардана Анатольевна, магистр Актемского научно-образовательного центра. Здравствуйте, уважаемые организаторы, эксперты и участники. Меня зовут Яковлева Сардана Анатольевна, Актемский лицей. Хочу сказать вам огромное спасибо за шанс принять участие в чтениях. И самое главное для нас – это наша национальная идентичность. И хочу поздравить всех с Днем якутской письменности. Эссе «Проблемные и перспективные аспекты дистанционного формата обучения из личного опыта». До карантина человечество не задумывалось о том, что в жизни может случиться так, что нам невозможно будет выйти из дома. Похожую тему описывали и писатели в своих произведениях, например, Жозе Сарамаго «Слепота». В основе произведения лежит проблема безразличия, которая имеет не меньший вес, чем вирус и в нашей реалии. Неизвестный вирус лишает людей зрения, но беда не в этом, а в людском безразличии по отношению друг к другу. Люди начинают терять человеческую сущность и становятся жестокими. Безразличие может убить больше живых существ, чем любая биологическая угроза. Иллюзорная, казалось бы, ситуация с вирусом наступила, к сожалению, и в наше время. Нестандартная ситуация с вирусом COVID-19 заставляет весь мир меняться в режиме онлайн. Необходима модернизация в сфере образования. Возможность получения качественного образования является приоритетной для нашей страны. Появление и активное распространение дистанционных форм обучения являются разумным откликом системы образования на создавшуюся ситуацию. Толчком для массового обращения к дистанционному образованию послужила пандемия. Однако на практике оказалось, что новая веха в образовании имеет некоторые проблемы. Закрытие учебных организаций дает толчок к новому восприятию мира. Поиск и развитие новых технологий дистанционного обучения, необходимость разработки новых учебных платформ. Ситуация с коронавирусом является для нас всех стрессовой, но онлайн-среда дает нам возможность самореализоваться и развиваться. Приходит время расширять коммуникативную и образовательную среду, думая, что сплочение преподавателей, родителей и учеников даст хорошие результаты для получения качественного образования. Но это лишь первые шаги навстречу светлому будущему. Мы не раз будем сомневаться в себе, искать причины неудач, снова искать и находить. Такие трудности, как недостаток технического оснащения, отсутствие опыта работы учителей в формате онлайн,
психологическая неподготовленность детей и родителей является лишь верхушкой айсберга существующей проблемы. Дистанционное обучение имеет свои плюсы. Появляется возможность самовыражения, саморазвития, поиск новых технологий, опыт выхода из нестандартной ситуации и возможность повысить квалификацию. Современный учитель – это универсальный человек, владеющий всеми компетенциями, технологическими и техническими в том числе, необходимыми для адаптации к динамично меняющемуся миру. Стрессоустойчивость, умение преодолевать некомфортные психологические ситуации, трудности усвоения электронного общения с учениками и родителями. И самое главное для нас в настоящее время – это умение соответствовать искушенному в технологическом плане ученику нового мира. Находить что-то новое и суметь его заинтересовать, помочь ученику ориентироваться в изобилии учебного материала, дать ему возможность научить и нас чему-то, если будет в этом необходимость. Обучение в дистанционном формате проходило на платформах Zoom и Skype. В качестве коммуникативной среды использовалось WhatsApp-приложение. Удобство платформ – это интерактивная доска, онлайн-общение, дискуссия, совместный просмотр материала, мониторинг посещения занятия, архивирование занятий. Дистанционное обучение имеет не только плюсы, но и минусы. Неподготовленность детей. Некоторые семьи не имеют возможности обеспечить своего ребенка компьютерами, ноутбуками. Возможность использования телефонов не является достаточной, неудобно, некомфортно и ученику, и учителю. Загруженными себя чувствовали родители. Не было живого зрительного контакта с учениками. Мой опыт преподавания во время пандемии коронавирусной инфекции показал, что сельские школы оказались незащищенными не только в психологическом и профессиональном плане, но и в том, что другая сторона учебного процесса, ученики, не имели возможности приобрести нужный гаджет для получения качественного знания. Готовность сельской школы к дистанционному обучению имеет шаткое положение. Причина, разумеется, лежит именно в экономическом, финансовом кризисе из-за карантина. Жители села и до карантина вынуждены были искать работу вне села. Все стремились в город по причине безработицы. Такое положение усугубилось потерей работы в связи с атакой вируса. Дистанционное обучение застало родителей врасплох. Они не имеют возможности приобрести необходимые для обучения детей инструменты. Главная проблема заключается в финансовых проблемах малообеспеченных семей. Администрация учебных организаций, конечно же, старается поддержать экономически незащищенные семьи своих обучающихся и обеспечить их ноутбуками и во время удаленного обучения. Также российские компании телекоммуникационных услуг не в полной мере смогли обеспечить бесперебойную связь, поэтому из основных проблем дистанционного обучения можно назвать отсутствие доступного интернета. Во время карантина преподаватели и родители вынуждены были оплачивать безлимитные тарифы МТС, Мегафон, чтобы обучать детей. Также в условиях села можно включить в список проблем слабый интернет. Связь пропадала, если не было электричества. Таким образом, можно сделать вывод, что наша образовательная система не готова к неординарным ситуациям. Малое количество образовательных платформ, отсутствие доступного интернета, финансовая проблема жителей села – все отражается на качестве образования. Дистанционное обучение подходит лишь в исключительных случаях, когда ситуация со смертельным вирусом. Но для получения качественного образования все же подходит классический вариант человек-человек, когда есть живая человеческая связь с учителем и учеником. Хочу заметить, что препятствия лишь закаляют нас, как говорится, через тернии к звездам. Спасибо за внимание. Спасибо, Светлана Алексеевна. Сардана Анатольевна. Ой, Светлана Анатольевна, извините, пожалуйста. Вы поделились действительно своим опытом, как пришлось обучать детей. Ага. Что касается чего-то нового, да, вот я слушала остальных участников, и все призывали, чтобы учителя разрабатывали какие-то новые технологии. Это все у нас есть. Демонстрацию экрана включаю. И сейчас, в настоящее время, мы разрабатываем, у нас разрабатывается, и мы принимаем учителя в разработке образовательной системы на платформе Moodle, да, система управления обучением. И вот таким образом мы
здесь что-то новое придумываем, что касается именно для удовлетворения вот то, что хочет, да, от нас новый ученик нового мира. И таким образом сейчас у нас уже первые шаги есть. Вот вы видите мой урок на платформе Moodle. Таким образом, мы стараемся как-то заинтересовать. И что касается вот новых технологий, тоже вот я услышала, да, что должны вот учителя, дескать, искать, находить. Я с этим, конечно же, согласна. Мы ищем, мы постоянно в поиске находимся. Так как мы очень много постоянно контактируем с детьми, то в душе мы тоже дети, и постоянно нам хочется расти, несмотря на наш возраст, да. И то, что я сама применяю, да, вот использование Flatlay как средство подготовки к написанию сочинения, рассуждения. Конечно же, я для того, чтобы заинтересовать искушенную молодежь, применяю именно тоже вот социальные сети. Flatlay это относится к социальному Инстаграму. И через вот Инстаграм мои дети анализируют художественное произведение, и на основе вот этого анализа они вот таким образом делают свой Flatlay. Понимание, глубокое понимание вот именно художественных произведений, да, исходит из того, что применяет ли современный ученик осмысленное чтение. Ну, хотелось бы еще что-то показать, но сейчас, наверное, времени не хватит. Много чего я применяю, и приемы, и технологии. И вот так. Спасибо. Спасибо большое, Светлана Анатольевна. Дорогие эксперты, ваши вопросы? Да, спасибо большое. Очень как бы животрепещущая тема. Очень нас всех как бы она, конечно, очень сильно волнует. В первую очередь, конечно, Михаила Ефимовича. Он несколько совещаний проводил в Минобре по этому вопросу, да, и ставил, ну, мы знаем, что он стоял у истоков компьютеризации школы, стоял у истоков ну, как бы проведения интернета. Это благодаря его стараниям мы, конечно, получили, не остались в стороне вот от дистанционных возможностей, да, и, конечно, хотелось бы, чтобы у всех была связь, у всех были гаджеты и так далее, но очень такой проблем, ну, ситуация очень такая сложная сейчас. И, конечно, хотелось бы вам, как родителю, как родителю детей, пожелать успеха в вашей работе, поблагодарить вас. Спасибо большое вам. Спасибо. Спасибо. Есть связь, да? Да. Ага. Наталья Петровна, здравствуйте, я вас слушаю. Ага, добрый вечер. Ага. Я скажу несколько слов. Сардана Анатольевна, значит, это учительница Актемского лицея, значит, родной школы первого президента и, значит, школы, ну, на которую, значит, пристальное внимание уделяет Михаил Ефимович, наш первый президент. И вот как в качестве пожелания Сардана Анатольевна бы сказала, чтобы, ну, там, ну, во-первых, скажу, что работа очень, я прочитала, посмотрела, и вашу работу чувствую, понимаю, знаю, и детей ваших тоже я в качестве вот... Вообще дети – это отражение того человека, который, значит, он воспитывает, да, значит, если дети, ну, мы уже видим по ним, да, поэтому Сардана Анатольевна очень хороший такой стабильный, очень работоспособный, вперед идущий класс. Несмотря на то, что они маленькие детки, но это есть показатель вашей хорошей работы. Это я могу уверенно говорить, потому что я сама вижу это. Значит, это ваша хорошая работа. Ну и в качестве пожеланий хотела бы сказать, Сардана Анатольевна, значит, в своей вот работе, это все-таки николаевские чтения, я повторяюсь уже, да, значит, аргументируйтесь, значит, на работе
работы Михаила Ефимовича, да, потому что Михаил Ефимович это наше все, Актемский лицей, родина первого президента, ну и, конечно же, Николаев центр, библиотека, архив здесь же находится, да, но, несмотря ни на что, мы будем работать и сотрудничать. Прекрасно знаю, что вы это знаете, и в библиотеке школьной все это есть, но в работе, пожалуйста, на это обратите внимание. Спасибо. Так, выступление хорошее, очень такое содержательное выступление. Спасибо. Все. Главное, практика.